Всем привет, это канал Израиль как он есть, и сегодня я приглашаю вас на хот-дог-пати. Это первое большое такое открытое мероприятие, которое я провожу вместе со своими друзьями для новых и не совсем новых репатриантов. И хочу, чтобы вы побыли с нами. Это моя инициатива, которую поддержали мои друзья для того, чтобы новые репатрианты в новом доме в Израиле, в Ако, имели возможность познакомиться, пообщаться в неформальной обстановке. И в моей группе в Фейсбуке, если вы еще не подписаны на нее, пожалуйста, подпишитесь. Израиль как он есть, ссылка будет в описании. Я создал мероприятие, в котором пригласил всех желающих прийти вот с нами покушать хот-доги. Такая простая еда. И очень многие откликнулись. Мы установили цену где-то 15 шекелей, и практически все люди сдали деньги заблаговременно, за что им огромное спасибо. Поэтому я вас приглашаю, проведите это время вместе с нами и напишите свои отзывы и впечатления под этим видео. А мы начинаем. Приятного просмотра. Поехали. Нашим шеф-поваром на всех неформальных встречах Женя. Твои ожидания от сегодняшнего мероприятия? Быстро поднятый, а не считается упавшим. Это первая была упавшая за все время до сегодня. Я думаю, что будут сосиски. Так, Дает. Буду. Я думаю, что будет много народу, будет интересно, весело, и мы поедим вкусных хот-догов. а как ты думаешь, такие мероприятия, они полезны для общества? Они очень полезны для общества, особенно желудочно полезны. Это Артем, которого вы все прекрасно знаете. Я отдаю эту камеру ему, и он поговорит с нашими гостями, как им вообще это мероприятие, что им вообще нравится, не нравится, вообще это нужно, не нужно. Спросит их впечатления, а вы посмотрите, я заодно тоже, поэтому... Первый, кто будет, я тебя спрошу. Да. Потом. Давайте, во. Что у вас здесь происходит? Скажите, пожалуйста. Трэш. Мы только пришли, сразу хочется выпить всего. Ну, в смысле, хочется выпить колу. Выпить сосиску. Выпить сосиску, да, и хлебушек. Как вы все вкусно кушаете? Я не могу. Привет. Мы же это не кушают, все только пытаются заположить себе. Как прекрасно вы Пытаетесь покушать. пытаетесь. Да. Хот-доги едим. Я готовлюсь укусить хот-дог. Вы когда репатрировались? 2 Неделю назад. сентября. Неделю назад. Ну не, подольше чуть-чуть, дней 10, наверное. Дней 10. Вы уже тусите. Ну, а куда деваться? Куда деваться? Тут такие условия нас сразу кинули, давайте на хот-дог-пати, вон вам море, серф, кошмар. Вам не сложно вот сразу Тусить? поменять вот с первого Очень Не, посмотри, сколько людей пришло, какие все добрых радостные, людей. все улыбаются, все пришли с одной целью познакомиться. Ко мне просто так люди подходят, знакомятся, спрашивают, как зовут, очень приятно. Все объединены общей целью знакомиться. Да? хавать. Да. Ну, смотри, я еще не откусил, я пока только Ну-ка, давай, знакомлюсь. Это- давай на камеру прям. Давай, красиво это делай. Улыбайся, улыбайся. Красиво. Я жесткий тип, Особенно. перебиваю разговор ваш. Как сосиски? Очень вкусные. Серьезно? Да. Ну-ка покажи. Серьезно? Ну-ка покажи, как ты это делаешь. Как ты кушаешь? Кушаю? Кушаю с наслаждением. О, красота. Ну как, вы уже покушали? Мы уже покушали, спасибо огромное, очень вкусно. Серьезно? Нам, конечно, Вам понравилось? на ночь глядя такое вредно. Ну, вкусно было? Очень вкусно, спасибо огромное. Почему Очень стаканчики вкусно. написано? А зачем так? Ну, чтобы все знали, что я Наташа Штерн. А, не для того, чтобы кто-то своровал? Ну да, это, конечно, такой хрусталь его, ну, опасно ставить на стол, что кто-то возьмет. Давай в конце вечера разыграем этот стаканчик. Хорошо. Да? Вообще, как мне сказали, здесь есть в Израиле Юлия по фамилии Штерн. И она миллионерша. И теперь меня учительница на Ульпане зовет Юля. Я даже теперь вот и не знала, что мне написать, Наташа или Юля. Ну, собственно, если мы будем разыгрывать, это будет дороже. Давай Ну, переделаем Юля фамилию. дороже. Ну, я Человечески. зачеркну, напишу Юля синим рядом. Супер, вот это идея. Класс. Могу написать
Опа. Ну-ка, стоп. Расскажи, как дела? Сколько съел сосисок? Ай, почему 3? Ну, в один помещилось, больше не поместилось, извините, Вадим. Не можешь еще сказать. Больше уже в меня не помещается. Ну скажи, тут две... Вроде не маленький. Да, тут две проблемы. В булку больше 3 не помещается, и в меня больше 1 не помещается. Просто приходили в Ульпан. Настоящий. По-настоящему все. Как оно? Как ощущение? Замечательно. Я жалко опоздал на его приготовление. Я люблю, когда сосиски жарят. Серьезно? Не знаю, ну не знаю. Может, Давай я после стесняюсь. мероприятия зайдем ко мне домой, и ты будешь жарить не сосиски. Ты мне в красноту загоняешь. Я не могу. Камера такая еще близко. Камера? Тебя смущает камера? Что тебя смущает больше, камера или вот то, что ты не пожарил сосиски? Ты сосиску? Что, подарил сосиску? Сколько там ты сосисек положил? Сколько? Одну? Ты Одну? что? Жена для меня никогда не жалеет Ты сосисок. одну положил? Да. Серьезно? Целая одна сосиска. Положи еще одну, пожалуйста. Не позорь Это меня. Аня положила. Положи еще одну. Аня, положи мне еще одну сосиску. Говорят, тут по 2 ложат. Правильно. На тебя Я не положу полито... 3. Этот... Ну, давай ему 3, серьезно. Мужик на камеру хавает. Да. Ладно. Давай. Я стесняюсь Ну, просто. на людях. Я Ладно. просто... Так уже быть, а так будет всего Так. Так. Не, она вообще Блин, до у меня этого, ж неловко, до этого она все так положила только 3, я просто 2 съел. Что, у нас в семье, да. У То нас есть ты меня развел сейчас. Я Конечно. даже старался, а ты в итоге 4-ю Да, взял. да. Он ест 1, а я 3. 3? Понимаешь, да, по факту Да, так. А, то есть он типа хавает до того, как ты спишь, потом, когда ты просыпаешься, он ест, а потом, когда ты засыпаешь снова, он ест. Я знаю этих лайфхаков. Вообще супер круто, что все пришли. Ребят, а может тоже вы можете сюда, хотите подойти? Они ж уже сыты. Бомба? Хорошо. Смотрите, я так понимаю, что часть из вас знакомы, кто-то с кем-то, кто-то в группе учится, кто-то из одного города, но не все друг с другом знакомы, правильно? И только я со всеми знаком. И Виталик еще. Ну, почти со всеми. Ну, это так. Короче, и поэтому чуть-чуть еще сможем познакомиться сейчас. И мне нужно так, чтобы вы телефон свой взяли мобильный. У всех есть мобильный телефон? Да. Те, кто не любят, они могут найти того, кто любит, и как бы и кто-то кого-то переубедить. Мужики, что вы делаете? Почему вы ходите с телефоном на пати? Ищем адрес. Ищем адрес. Серьезно, у вас какая-то игра? Да? Ну, типа игры. Да? На знакомство, что ли? Ну, найди друг друга. Ну-ка, а что там у тебя в телефоне? Андрюха, Запорожье, шахмат. О, Новая Зеландия, французский. Я знаю, кто шахматы любит. Да? Кто? Денис, собственно. Да. А где он? Мне кажется, я с вами совсем не терялся, нет? Видите, Комсомольск на море, футбол, преступление, наказание, Новая Зеландия, футбол. У кого футбол? Ну какая разница? У тебя футбол? Это если ненавидишь, какая разница? А, ты ненавидишь футбол? Новая Зеландия, испанский, медведь, манго и айфон. Айфон. У меня Ты футбол. Аня. даже. Да. Как так вкусно кушаешь. Какой? Сменилась Революция. Да, теперь я царь горы недолгое время. Смотрите, сейчас будет викторина, но перед викториной, пока еще светло, я хочу, чтобы мы сделали общую фотку. Серьезно, что происходит? Чего с такого? Давайте я с вами встану, вот просто. Ничего же интересного нету здесь. На что вы смотрите, люди? Здесь ничего нету. Флексим. Что это было сейчас? Вот сейчас вот. Мы флексим. Флексить? Флексим. Все в порядке? Да, мы чилим. Чил? Да. Аня, Да, Робби, чил. подходите ближе. И коричневый. Вот поделитесь, пожалуйста, на цвета. Кто коричневый, станьте в одну сторону. Мы коричневые. Нас двое вместе. Коричневые. Виталий, Вопросы связаны с
тема еврейских осенних праздников. В первую очередь это Рош ха-Шана, Суккот и Йом-Кипур. Кто не знает ответа, как раз будет возможность у вас в команде пообщаться и узнать ответ на этот вопрос, почему это так или иначе. Поэтому, надеюсь, вам будет интересно, где мой помощник. Он пьет воду. Отнеси теперь, пусть каждая команда возьмет себе по листочку. Правильно. В эти листочки нужно после записывать ответы. Нет. Серьезно? Волонтер. Мне хочется плакать. Сколько правильных ответов? Давай. Это блюдо не является одним из традиционных блюд Рош ха-Шана. Еще раз. Это блюдо не является одним из традиционных блюд Рош ха-Шана. Это варианты ответа. Бараний бок, голова рыбы или гранаты? Итак. Как раз является. Что происходит? Отвечай на Что вопрос. происходит? Лазутчиков выгоняем, лазутчиков выгоняем. Так. Бараний бог. Бараний волк. Пиши, бараний Не волк. рог. Порядок. Бараний волк. Мясо. Правильно говорю. Мясо. А голова рыбы? Видишь, там просто Человек нет. подсказывает с камерой, нам подсказывает. Бараний волк, я все знаю правду. А голова рыбы? Я уверен, что его там нет. Голова рыбы. Эйнштейн пришел. Все неправильно. Абсолютно все неправильно. Блин. Вот это все правильного ответа. Кто готов? Давай вместе! Браво! Громче всех должна хлопать команда шалашики, потому что они тоже не ответили на 4 вопроса. Это мы! И наши победители, команда зеленых, которая ошиблась только 3 раза. И приз у нас необычный, приз повыше. Итак, чемпион первого хот-дог-пати. Погоди, не дуди, Погоди. Погоди, ты чё? Да. Пришли, это наше первое такое крупное мероприятие, точно не последнее, поэтому спасибо всем и до встречи. Спасибо. Ну что, дорогой друг, вот такой вот у нас досуг в Ако. Я очень рад, что это мероприятие состоялось, что такое количество людей пришло, доверило свой вечер, субботний вечер, когда можно было сидеть дома, отдыхать и ни о чем не думать, провести его вот в такой компании. Это было очень здорово, поэтому спасибо всем, кто пришел, спасибо друзьям моим большое за поддержку, что они поддерживают, помогают организовать такие встречи. Это очень ценно, это очень важно для жизни в новой стране. А это был Израиль, как он есть. Я надеюсь, тебе понравилось. Приезжай к нам и проводи с нами вот такие мероприятия. Всего тебе хорошего, где бы ты ни был, и до очень скорых встреч. Пока-пока.